имя Отца и Сына и Духа Святого. Милость Бога Отца, ласка нашего Пана Иисуса Христуса и дар едности в Духу Святым, нех бендо с вами всесткими. И с Духом Твоим. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj w Kościele obchodzimy uroczystość Najświętszej Trójcy. Dziękujemy Bogu Ojcu, Jego Synowi Jezusowi Chrystusowi i Duchowi Świętemu za ich działanie dla zbawienia każdego człowieka. Kiedyś w jednym wywiadzie pytali, co to jest Trójca, to pierwsze, co na myśl przyszło, jedno słowo – miłość. Trójca jest miłością, Bóg jest miłością. Dlatego dziękujmy Panu Bogu za Jego miłość i prośmy, abyśmy mogli przyjmować tą miłość i w tej miłości żyć. Tą mszę świętą rozpoczynamy słowami: Niech będzie błogosławiony Bóg Ojciec i jedyny Syn Boży oraz Duch Święty, bo okazał nam swoje miłosierdzie. Przeprośmy teraz na początku mszy świętej Boga za nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Czystość wspólnie wysławiajmy Boga, śpiewając: Chwała na wysokości Bogu. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Nasze.
Tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste. Z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Módlmy się. Boże Ojcze, Ty zesłałeś na świat Twojego Syna Słowo Prawdy i Ducha Uświęciciela, aby objawić ludziom tajemnicę Bożego życia. Spraw, abyśmy wyznając prawdziwą wiarę, uznawali wieczną chwałę Trójcy i uwielbiali jedność osób Bożych w potędze ich działania. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz tak powiedział do ludu: zapytaj dawnych czasów, które były przed Tobą od dnia, gdy Bóg stworzył na ziemi człowieka. Czy zaszedł taki wypadek od jednego krańca niebios do drugiego jak ten, lub czy słyszano o czymś podobnym? Czy słyszał jakiś naród głos Boży z ognia, jak Ty słyszałeś, i pozostał żywym? Czy usiłował Bóg przyjść i wybrać sobie jeden naród spośród innych narodów przez doświadczenie, znaki, cudy i wojny, ręką mocną i wyciągniętym ramieniem, dziełami przerażającymi, jak to wszystko, co Tobie uczynił Twój Pan Bóg w Egipcie na Twoich oczach? Poznaj dzisiaj i rozważ w swym sercu, że Pan jest Bogiem, a na niebie wysoko i na ziemi nisko nie ma innego. Strzeż Jego praw i nakazów, które ja dziś polecam Tobie pełnić, by dobrze Ci się wiodło i Twym synom po Tobie, byś przedłużył swe dni na ziemi, którą nas zawsze daje Ci Pan Twój Bóg. Oto Słowo Boże. Yeah.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi. Nie otrzymaliście przecież ducha niewolności, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybywania za synów, w którym możemy wołać Abba Ojcze. Sam Duch wspiera swym świadectwem naszego ducha, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Jeżeli zaś jesteśmy dziećmi, to dziedzicami, dziedzicami Boga, a współdziedzicami Chrystusa. Skoro wspólnie z Nim cierpimy po to, by też wspólnie mieć udział w chwale. Oto Słowo Boże. Z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. 11 uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił, a gdy Go ujrzeli, oddali Mu poklon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus zbliżył się do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto Słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Дорогие братья и сестры, сегодня в католической церкви мы празднуем торжество Святой Троицы. Это очень важный праздник для всех нас, христиан, для верующих людей, потому что мы веруем в одного Бога, который явил себя в трех личностях, как Отец, Сын и Дух Святой. И сегодняшний фрагмент Евангелия – это заключение Евангелия от Матфея, где Христос посылает учеников в мир и говорит им такие слова: «Дана мне всякая власть на небе и на земле. Итак, идите, научайте все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Духа Святого». И вот хотелось бы обратить наше внимание на эти слова, что Иисус ученикам дает власть, чтобы крестили людей во имя Отца и Сына и Святого Духа. В Евангелии от Марка сказаны такие слова: «Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет». Что здесь тоже в этих словах указывается тоже очень глубокая правда. Правда о том, чтобы мы поверовали в Бога и приняли крещение. И хотелось сегодня несколько слов посвятить этому таинству крещения. Потому что многие думают, что хватает только покреститься, и ты будешь спасен.
А кто не поверит, не примет крещение, тот будет осужден. Но это тоже не до конца мы правильно понимаем тоже эти слова. Потому что греческое слово «крестить» означает «баптизейн». Это означает «погрузиться в воду». И что значит, что когда Христос говорит, что «крестите их во имя Отца и Сына и Святого Духа», это значит «погрузите их в Отца и Сына и Духа Святого». Наверняка многие из вас знаете, что есть несколько видов крещения. Часто мы знаем этот вид крещения, крещение водой. Но это только один из видов. Есть еще другой вид крещения, это крещение крови. Бывало в истории церкви такие моменты, особенно в первых веках, когда кто-то со взрослых приготовлялся к таинству крещения. Приготовление длилось 2-3 года, и этих людей называли катехуменами, людьми, которые приготовляются к крещению. И бывало так, что этих людей уже считали христианами и их осуждали, осуждали на смерть. И, скажем, святые, две святые, Перпетуя и Фелицита, Перпетуя была госпожою, а ее служанка была Фелицита, и они только еще готовились к крещению. Но из-за того, что они уже исповедовали веру в Святую Троицу, их осудили на смерть. И им дали выбор – откажитесь от веры, и вы будете спасены. Но они остались верны до конца, приняли мученическую смерть. И они не были крещенными. Но мы говорим, что это есть крещение крови, что кто-то отдает жизнь за веру, еще не будучи крещенным. Но это тоже является крещением. Есть третий вид крещения. Это крещение такого ожидания. По-польски говорится «хшест прогнения», что человек желает покреститься, но не успел, и, скажем, человек умер. И ему тоже засчитывается это как таинство крещения, что даже этот человек не крестился, когда... Там, не погружался в воду или не поливали воду на голову, но этот человек через то, что он хотел, желал покреститься, да, что это, этому человеку засчитывается это как таинство крещения. И потому видим, что не хватает только человеку принять крещение, но очень важно тоже понять эти слова, что крещение – это значит погрузить в воду. До сегодняшнего времени в церкви есть два вида. Есть вид, ну, такой более практичный, когда поливается только вода на голову человека, который принимает крещение. Но есть второй вид – это погружение в воду. И в некоторых церквях, в Латвии такой церкви не знаю, но за границей видел и был в таких церквях, где в середине храма есть сделан специальный бассейн, где есть 7 ступенек, сходишь вниз – и потом 7 ступенек наверх. И человек через эти 7 ступенек сходит вниз, потом погружается, его 3 раза погружают в воду полностью, и потом он выходит из этого бассейна по 7 ступнями вверх. И здесь говорится о том, что эти 7 ступеней вниз – это 7 главных грехов, что человек в своей жизни должен тоже познать истину о себе, увидеть эти 7 грехов в себе и сойти в воду. Вода – это символ смерти, чтобы с Христом умереть для этих грехов, да, что я не хочу отречься от этих грехов, что я не хочу жить для греха. И 7 ступенек вверх – это 7 даров Духа Святого. И очень часто, так как, скажем, многие из вас, может, знаете, что есть разница крещения в католической и православной церкви. В православной церкви, когда крестят ребенка, то ребенка не только крестят, но он сразу принимает 3 таинства. 3 таинства, которые называются таинство инициации. Это значит таинство введения в христианскую жизнь. Что человек получает крещение, сразу маленького ребенка причащают и сразу его миропомазывают. 3 в 1. В католической церкви есть сначала таинство крещения,
потом проходят годы, это 8-9 лет, человек проходит воскресную школу, приготовляется к первому причастию, позже, это 8-9 лет принимает первое причастие, и потом в католической церкви именно епископ уделяет таинство миропомазывания, то человек принимает таинство миропомазывания, позже, где-то в возрасте 9-10 лет. В православной церкви эти все три таинства получает человек сразу в день крещения. И раньше также было и в католической церкви, что сразу уделялись три таинства – и крещение, и Евхаристия, и миропомазывание. Но с опытом церковь видела, что все-таки хорошо, чтобы к этим другим таинствам приготовляться, что нужно пройти приготовление, чтобы не просто получить эти таинства и о них забыть, но осознанно приступать к святым таинствам. Но сейчас хотелось бы обратить наше внимание на то, что означает погрузиться в Отца и Сына и Духа Святого. Потому что таинство крещения не хватает только покреститься, что на человека полили, скажем, святую воду на голову, и все, он покрещен и будет спасен. Нет, задача нашей жизни – это погружение в Отца, Сына и Духа Святого, погружение в Святую Троицу. И что это означает погрузиться в Отца? Это означает две такие важные правды. Во-первых, узнать, что Бог есть нашим Отцом, а мы Его дети. Мы творение. Что мы не можем себя поставить выше Бога. Что мы Бога узнаем как Отца, а себя как детей. И что это значит? Что мы нуждаемся в Боге. Что мы нуждаемся в Боге Отце. Такой простой пример, которого не раз, может, и слышали, но он тоже показывает очень глубокую правду. Это отношение между отцом и сыном. Однажды отец обращается к своему сыну, подросток, говорит: «У нас недалеко дома есть большой камень. Сынок, возьми все инструменты, которые тебе нужны, и с пункта А на пункт Б передвинь этот камень». А камень очень большой. И он взял разные инструменты, сын пробовал, ничего ему не получалось. И потом он приходит к своему отцу почти со слезами и говорит: «Папа, я не смог справиться с этой задачей, я все попробовал, все инструменты, но я даже не мог пошевелить с места этот камень. Ну и тогда папа говорит: «Действительно, ты попробовал все средства?» Он говорит: «Да». А папа говорит: «Нет, ты не спросил помощи у меня. Если ты бы попросил, я бы тебе пришел на помощь, я бы тебе помог, и вдвоем мы бы справились». И здесь тоже в этих отношениях, в этом примере очень хорошо показываются эти отношения наши с Богом, что часто мы думаем, что мы сами со всем в жизни можем справиться и не обращаемся к Богу за помощью. А Бог хочет нам помочь, но если мы не просим, то Он... Как бы мы связываем Ему руки, что не разрешаем Ему помогать нам в нашей жизни. И потому узнать Бога как Отца, это значит тоже быть близко Его и разрешать Богу действовать также в нашей жизни. Это первая правда. А вторая правда – это правда, что мы любимы. И только в этой любви Бога Отца мы действительно можем найти наполнение нашей жизни. Потому что сегодня мир сходит с ума из поисков любви, что каждый человек ищет любовь. Кто-то ищет в людях, кто-то ищет в деньгах, кто-то в славе, кто-то в других каких-то вещах, в разных развлечениях ищет любви. Но человек гонится за этой любовью, ищет, но не может ее найти. И здесь можем вспомнить слова святого Августина, который еще в V веке сказал замечательную фразу, что «неспокойное сердце человека, пока оно не найдет укоение, наполнение в Боге», что есть в человеке вот этот такой непокой внутренний, который заставляет нас искать Бога, искать Его любви. И потому погрузиться в Отца – это значит узнать эти две правды, что мы Его дети, и мы нуждаемся в Боге, а во-вторых, чтобы искать любовь в Боге,
потому что единственный Бог может наполнить нас своей любовью. И потому сегодня, слушая эти слова, можем тоже задать себе этот вопрос: а как в нашей жизни это выглядит? Узнаю ли я Бога как своего Отца Небесного? И открыт ли я на любовь Бога? Вторая правда – это погрузиться в Сына. Иисуса Христа мы признаем как нашего Спасителя, что Иисус Христос есть Тот, Который пришел в этот мир не для того, чтобы мир осуждать, но чтобы мир спасти. И потому здесь это связано с тем, что разрешаем ли мы Иисусу действовать в нашей жизни, освободить нас от наших грехов. Разрешаем ли мы, как бы принимаем ли мы в своей жизни Божие милосердие? Недавно церковь провозгласила святым Шарла де Фуко, или король де Фуко, и он о своей жизни рассказывает такую правду. Он говорит: когда я был молод и много делал зла, много грешил, то я к Господу обращался такими словами: «Господи, уйди от меня, потому что я грешный человек. Уйди, оставь меня, я грешник». Говорит, но потом с годами я понял, что я неправильно относился к греху, и потом я уже молился совсем по-другому. Он говорит, и молился словами: «Останься, Господи, со мною, потому что я грешный человек». Что изначально он говорит, я отвергал Бога, говорит, уйди от меня, потому что я грешник. А потом понял, что нет, надо просить Бога, что Господи, останься со мной, будь со мною, потому что я грешный человек. И он сам о своей жизни рассказывая, говорит, что изначально он неправильно относился к греху. Думал, что грех – это такой барьер, чтобы Бог мог бы любить человека. Но потом понял, что грех, наша грешная природа, она заставляет нас искать Спасителя, искать Иисуса Христа и принять Его милосердие. Также святой Героним, тоже его молитва, когда он однажды молился, он услышал слова Иисуса, что Иисус распятый Иисус обращается к нему и говорит: «Героним, что ты хочешь мне дать?» И он говорит: «Господи, я посвящаю тебе всю свою жизнь, все мои труды, которые я делаю на твою славу, все мои посты, молитвы, акты покаяния, все отдаю тебе». А Господь опять спрашивает: «Героним, что ты хочешь мне дать?» И он говорит: «Господи, я все тебе отдал, я не знаю, что тебе еще могу отдать». И тогда Иисус говорит: «Отдай мне свои грехи». И он сначала говорит: «Я подумал, что, может, дьявол меня искушает, как я могу Иисусу отдать свои грехи?» Но потом понял, говорит, я вспомнил блудного сына, который вернулся к своему отцу, весь грязный, весь такой убитый жизнью, пришел к отцу, и отец его принял. И говорит, я понял, что действительно это призвание Бога, чтобы Богу отдать свои грехи. И потому погрузиться в Сына, в Иисуса Христа, это значит принять Божие милосердие и отдать Богу свои грехи, дать Ему возможность нас освободить, не осудить, но принести нам спасение. И тоже возникает этот вопрос, который стоит сегодня задать: а какие есть мои отношения к Иисусу? Может быть, я какие-то вещи, какие-то грехи не считаю грехом? Может, думаю, что я настолько велик грешник, что у меня нету прощения. Тоже так иногда люди говорят. Но можем сегодня тоже помолиться словами Карла де Фуко, который говорил, что: «Господи, останься со мною, потому что я слабый, я грешный человек. Будь при мне, чтобы мне даровать спасение». И в-третьих, погрузиться в Духа Святого. Дух Святой является тем, который одаряет человека божественными дарами. Есть семь даров Духа Святого, есть разные харизмы, такие специальные дары, которые Бог дает человеку. Одаряет человека, чтобы человек мог исполнить какие-то свою миссию в жизни, свои задачи. И каждый из нас получил разные дары. У каждого свои.
Бог не дает всем одинаковые дары. Почему? Потому что, чтобы мы нуждались в помощи другого, чтобы мы учились этими дарами делиться с другими. Да, потому что если все бы были одарены полнотою даров, то мы бы не нуждались в помощи другого человека. А чтобы среди людей могло бы быть гармония, чтобы люди, как эгоисты, не жили для себя, но умели этими дарами делиться с другими, то Бог дал каждому разные дары и призвал нас, чтобы мы этими дарами делились с другими. И вот погружение в Духа Святого — это значит тоже принятие даров, которые Бог нам дал, и деление с ними, с этими дарами, с другими людьми. И как есть с нами, умеем ли мы тоже этими дарами, талантами, разными способностями, которые Бог одарил каждого из нас, умеем ли мы ними делиться с другими людьми? И погружение в Святую Троицу — это значит погружение в любовь. Многие, когда богословы говорят о тайне Святой Троицы, то обращают именно внимание на эту правду, что Бог есть один, но есть эти три личности – Отец, Сын и Дух Святой. Если Бог бы не был в трех личностях, Он бы был бы один. Это значит, что Бог был бы таким эгоистом, одним, и наверняка Бог бы не сотворил мир, потому что зачем ему какой-то нужно мир, творить мир человека. А Бог есть любовь, и Бог своей любви желал поделиться с человеком. Ему ничего от нас не нужно, но Он хотел этой любовью делиться с нами и пригласить человека в божественную жизнь, в жизнь любви. И погрузиться в Святую Троицу – это значит погрузиться в Божию любовь. Любовь, которую мы призваны осуществлять здесь в ежедневной жизни. Потому видим, что не хватает только, что человек принимает крещение, но важно, чтобы действительно в своей жизни погружаться в Святую Троицу, Бога Отца, Его Сына Иисуса Христа и Духа Святого. Это задача для нас, христиан. И сегодняшний праздник именно нам напоминает о том, что мы тоже к этому призваны, что Господь Бог в своей доброте делится с нами с тем самым лучшим, что есть в Нем. Это любовь и единство. Амин. Верим в одного Бога, Ойца Всехмогонцего, Створителя неба и земли, всех вещей видяльных и невидяльных, и в одного Пана Иисуса Христуса, Сына Божьего Единородного, Który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany, i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a Królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Za Kościół Święty. Niech w całym świecie ukazuje miłość Ojca i Syna i Ducha Świętego. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Za papieża Franciszka. Niech jego nauczenie wszystkich narodów przyniesie dobre owoce nawrócenia ku prawdziwemu Bogu. Ciebie prosimy,
слухай нас, Пане. За niewierzących niech świadectwo życia chrześcijan doprowadzi ich do wiary. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Za skłócone rodziny, niech dzięki łasce Bożej zapanuje w nich pokój i zgoda. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Za nas tu obecnych, niech wiara w Trójcę Przenajświętszą przenika całe nasze życie i rodzi owoce godne dzieci Bożych. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za zmarłych z naszej parafii, z naszych rodzin. Dzisiaj także modlimy się za wszystkich, którzy spoczywają na komunalnym cmentarzu. Także za zmarłych modlimy się Antoniego, Alinę i zmarłych z ich rodzin, aby Pan Bóg był im miłosierny, aby darował im wieczny pokój. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Panie Boże, wysławiamy Ciebie w Trójcy Jedynego i wysławiamy wielkie dary Twojej miłości i prosimy spraw, abyśmy z tego źródła Bożej dobroci otrzymali obfite łaski. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwalę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, uświęć nasze dary, nad którymi wzywamy Twojego imienia i przez tą ofiarę uczyń nas samych wieczystym darem dla Ciebie, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z Wami i z Duchem Twoim, górę serca znosi. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Ty z jednorodzonym Synem Twoim i Duchem Świętym, jednym jesteś Bogiem, jednym jesteś Panem. Nie przez jedność osoby, lecz przez to, że Trójca jest jedną naturę. W cokolwiek bowiem dzięki Twojemu objawieniu wierzymy o Twojej chwale, to samo bez żadnej różnicy
myślimy o Twoim Synu i o Duchu Świętym. Tak, iż wyznając prawdziwe i wiekuiste bóstwo, wielbimy odrębność osób, jedność w istocie i różność w majestacie. Majestat ten chwalą aniołowi i archaniołowi, cherubini i serafini, którzy nie przystają powtarzać codziennie jednym głosem wołając. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostolów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, oferujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój zrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Janem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiluj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym.
Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieku. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zla wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jest królestwo i potęga i chwała. Panie Jezu Chryste, Ty zesłałeś Ducha Świętego, aby obdarzyć Kościół jednością i pokojem. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieku. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z Duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Na dowód tego, że jesteśmy synami, Bóg wysłał do serc waszych Ducha Świętego, który woła Abba Ojcze. Panie nasz Boże, niech nam posłuży do zbawienia duszy i ciała przyjęcie tego sakramentu i wiara wiekuistą i świętą Trójcę oraz nierozdzielną jedność przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niebie.